Конечно. Вот начало истории на русском языке с захватывающим вступлением, написанное в стиле, подходящем для повествовательного YouTube-канала. Ничто в этом деле не укладывается в привычную логику. Ни место, ни время, ни даже тело. Это началось в один из тех вечеров, когда тьма словно сгущается не только в небе, но и в людях. На окраине промышленного района, между заброшенными складами и заросшими железнодорожными путями, был обнаружен обгоревший автомобиль. Это была обычная находка для полицейских в южной части Бронкса до тех пор, пока не открыли багажник. Внутри лежало тело молодой женщины. Настолько изуродованное, что опознание оказалось невозможным. Кожа была почти полностью сожжена. Пальцы удалены. Зубы выбиты или выломаны. Даже глаза, словно кто-то пытался стереть не только ее лицо, но и саму ее личность. И все же одно он упустил. Одну деталь. Маленькую, но роковую. На внутренней стороне бедра осталась часть татуировки. Не до конца уничтоженная, едва различимая, но все еще читаемая. Чернильная изогнутая линия с буквами R.K. Именно эта татуировка дала следователям первую зацепку. С этого момента расследование приобрело совершенно иной характер. Через базу данных им удалось установить личность Ребекка Костер. 19-летняя студентка. Училась в колледже, работала неполный день в кофейне, вела обычную жизнь. Ни судимостей, ни криминальных связей. Пропала 3 дня назад. Ее мать Елена Костер отчаянно звонила в полицию, но заявление о пропаже, как это часто бывает, не восприняли всерьез. Теперь уже поздно. Следователи начали восстанавливать последние часы жизни Ребекки, и картина, которую они собрали, была тревожной. Вечером в день исчезновения она встречалась с подругами в баре в Нижнем Манхэттене. Камеры наблюдения зафиксировали, как она выходит около 23 часа 40 минут. Потом тишина. Телефон отключен. Карты не используются. Будто она исчезла в воздухе. На видеозаписи видно, как за ней, на расстоянии, идет мужчина. Тень, не бросающаяся в глаза. Он не приближается, не говорит с ней. Просто идет следом. Внимательный зритель не сразу заметит это. Но если остановить кадр и увеличить изображение, можно различить уродливую ухмылку, расползающуюся по его лицу. Через 2 суток тело было найдено. Полиция начала искать связи. Кто знал Ребекку? С кем она общалась? Кого могла бояться? Выяснилось, что за 3 недели до исчезновения она оставила пост в социальной сети. Там была фраза, которую сначала никто не воспринял всерьез: «Звездочка, если со мной что-то случится, посмотрите в сторону того, кто всегда улыбается. Звездочка подпись, без шуток. Этот пост позже удалили. Но копия осталась в кэше. И с этого момента у следствия появился подозреваемый Ник Харпер. Сосед Ребекки. 34 года. Тихий, вежливый, любезный. Всегда помогал по дому, иногда подвозил ее на учебу. Все считали его немного странным, но добрым. Типичный образ милого одиночки. Но когда детективы пришли к нему домой, он не открыл дверь. Через 3 часа и ордер на обыск полиция вошла в квартиру. Внутри мрак, тяжелый запах хлорки и закрытые ставни. Обстановка была почти стерильной. Словно кто-то очень тщательно стирал все следы. Кроме одного. В замерзшей морозильной камере под упаковками старой пиццы был обнаружен пластиковый контейнер. Внутри пепел, обломки металла и что-то еще. Лаборатория установила, что это остатки мобильного телефона. Позже по серийному номеру определили, что он принадлежал Ребекке. Но Харпера нигде не было. Он исчез, как и она 3 дня назад. Только в его случае это было гораздо более тщательно спланировано. Видеокамер вокруг дома не работало. Автомобиль отсутствовал. Банковские карты не использовались с утра того дня. Он словно испарился. Однако улики продолжали всплывать. Когда вскрыли его ноутбук, оказалось, что Ник вел нечто вроде дневника.
Не в привычном смысле, не записи мыслей, а коллекцию снимки аудио, фрагменты видео. Все, что он собирал о Ребекке. Он знал, во сколько она выходит на занятия, где она ужинает, какие духи использует, даже какой песней она чаще всего завершала свои плейлисты. Была ли это одержимость, болезнь или тщательная охота? Психологи, которых подключили к расследованию, пришли к выводу, что Ник Харпер не просто сталкер. Он методично планировал свое преступление. Вероятно, не одно. В одной из папок, глубоко зашифрованной, эксперты нашли фотографии других женщин. Некоторые живы и невредимы. Другие до сих пор числятся пропавшими без вести. Продолжать. Следователи начали анализировать каждую фотографию. На одних — девушки в общественных местах, в парках, на остановках, в супермаркетах. Никогда они не смотрели в камеру. Всегда сняты издалека, как дичь через прицел. Но были и другие, куда более личные. Снятые сквозь окна квартир. Иногда прямо через щель в занавеске. В одной из папок была серия изображений молодой женщины, которую звали Алисия Хоффман. Она пропала 9 месяцев назад, и дело так и осталось нераскрытым. Но теперь у полиции появился ключ. Сравнив метаданные снимков, они установили примерную дату и даже местоположение некоторых из них. Один в прачечной на 137-й улице. Другой у школьного стадиона. Словно Ник оставлял за собой невидимую карту, по которой теперь можно было идти. Они понимали, что имеют дело с человеком, не просто хладнокровным, а системным. Он не убивал по вспышке гнева. Он наблюдал, планировал, изучал поведение. И, возможно, наслаждался моментом, когда становился невидимым хозяином чужой жизни. Что делает такую личность особенно опасной? Отсутствие эмоций. Или то, как умело он их имитирует. Погрузившись глубже в его цифровые следы, эксперты нашли зашифрованную директорию под названием «Кожа». Пароль был вычислен с помощью одной из аудиозаписей, в которой слышался голос Ребекки, смеющийся на фоне легкой музыки. Пароль оказался строкой из ее любимой песни «I'm not afraid to die». Внутри директории был видеоролик. Его просмотр прервали на 15-й секунде. Даже закаленные оперативники покинули комнату, где проходил просмотр. На записи была Ребекка. Живая. Испуганная. С повязкой на глазах. Голос за кадром спрашивал ее: «Ты знаешь, почему ты здесь?» Она молчала. А затем начала умолять. Несколько минут безмольного страха, который невозможно стереть из памяти. Но этот файл дал следствию координаты. На одном из фрагментов виднелся старый логотип промышленного предприятия, закрытого в начале 2000-х, старый кирпичный завод к северу от штата. Полиция немедленно выехала туда. Здание оказалось запертым, но не опечатанным. Внутри пустота, пыль, ржавчина. Только в подвале признаки недавнего присутствия. Останки старого матраса. Следы костра. И на стене врезанный в бетон символ, похожий на 3 пересекающиеся стрелы. Такой же, как на одной из татуировок женщины с другой фотографией в папке Харпера. Это стало ясно, он не просто следил. Он собирал. И, возможно, ритуализировал свои действия. И все же, где он теперь? С каждым днем шансы найти его уменьшались. Но через неделю в полицию поступил звонок из Питтсбурга. Официантка в закусочной заметила мужчину, похожего на разыскиваемого, по фотороботу, переданному в новостях. Он расплатился наличными, не заговорил ни с кем, но оставил салфетку с номером отеля. Номер оказался реальным. Комната была пуста, но чиста до тревожности. Единственная улика — зеркало, на котором было написано: «Она все еще здесь». Слушай. ФБР подключила специалистов по аудиоанализу. Оказалось, в номере был замаскированный микрофон, подсоединенный к старой записывающей аппаратуре. На ленте десятки часов записей. Некоторые просто тишина. Другие — шепот.
Но один фрагмент, повторяющийся с интервалами, был особенно странен. Это был женский голос, повторяющий одну и ту же фразу «Я слышу тебя». «Ты думаешь, я мертва. Но я здесь. Точка». Не голос Ребекки. И не Алисии. Третья женщина. Личность которой пока так и не была установлена. Эта находка изменила вектор расследования. Следователи поняли, Ник не просто убегает. Он играет. И, похоже, считает, что все еще находится в контроле. Он оставляет улики. Создает миф. Каждое его действие не спонтанно, а тщательно отрежиссировано. Через несколько дней с одного из заброшенных мостов в северной части Пенсильвании был найден клочок ткани. В него была завернута флешка. Без подписи. На видео лес. Снято ночью под проливным дождем. Камера медленно поворачивается, пока не фокусируется на человеке, сидящем на земле, с мешком на голове. Рядом стоит фигура в черном дождевике с капюшоном. Ни одного слова. Только дыхание. И стук 3 удара по дереву. Эксперты по акустике установили, видео снято не более 48 часов назад. А это значит, Ник снова вышел на охоту. Полиция немедленно оцепила район, указанный по звукам и геолокационным данным с флешки. Это была удаленная лесистая местность, где когда-то велась вырубка леса, но с тех пор территория заросла, и добраться туда можно было только пешком. 3 оперативников, сопровождаемых следователем Мией Картер, отправились прочесывать участок, ориентируясь по шумам, записанным на видео. Они нашли дерево, на коре которого были свежие следы, 3 четких удара топором, словно пометка. Под ним ничего, кроме опавших листьев и мокрой земли. Но один из оперативников заметил несоответствие в мху. Когда его сдвинули, под ним оказался люк, старый, проржавевший, ведущий вниз. Внутри узкий металлический спуск, уходящий в темноту. Мии Картер пришлось бороться с собственным страхом. Все указывало на то, что Ник Харпер снова устроил ловушку. Но выбора не было. Спустившись, они оказались в подземной комнате, очевидно вырытой вручную. На стенах фанеры, обитые старым изоляционным материалом, чтобы не пропускать звук. Помещение было освещено тусклой лампочкой, работающей от портативной батареи. Там, в углу, сидела женщина. Сильно исхудавшая, с обритой головой и пустым взглядом. У нее на шее был ошейник, соединенный с цепью, прикрепленный к стене. Когда она увидела свет, она не закричала, не заплакала, просто повернула голову, как будто давно ожидала этого момента. Ее звали Джейми Трэвис. Пропала 16 месяцев назад. Все считали, что она утонула, когда ее машина съехала с дороги в озеро. Но тело не нашли. И теперь было понятно, она никогда не была в том озере. Когда ее освободили, она не говорила почти сутки. Но затем, во время допроса с психотерапевтом, она произнесла имя Элис. Никогда прежде оно не фигурировало в деле. Никогда не упоминалось ни в записях, ни в документах. Но по тону Джейми было ясно, это имя имело значение. Возможно, даже ключевое. Тем временем в ноутбуке, найденном ранее, была восстановлена еще одна директория, ранее скрытая за многослойной шифровкой. В ней дневник. На этот раз не о жертвах, а о самом Харпере. Или точнее, об Элис. Она не ушла. Она наблюдает. Я слышу ее каждую ночь. Я пытаюсь воссоздать ее. Но ни одна из них не становится ею. Лица другие. Запахи не те. Голос слишком высокий. Но я почти рядом. Если я повторю путь, я верну ее. Я должен. Это все ради Элис. Следователи начали подозревать, что Элис — не вымышленная личность, а кто-то из его прошлого. Кто-то, кого он потерял. Кто-то, чей образ он пытается воскресить, собирая фрагменты в других женщинах. Возможно, первая жертва. А возможно, его мать, сестра или возлюбленная. Архивные данные показали, что в школьной анкете Харпера упоминалась девочка с именем Элис Шелдон, которая жила в том же районе. Исчезла, когда им было по 12 лет.
Дело так и не раскрыли. Когда детективы поехали по адресу ее последнего проживания, они нашли только выжженную фундаментную плиту, дом сгорел дотла более 20 лет назад. Причина пожара – неисправная проводка. В отчете о происшествии указано, что погиб один человек, ребенок. Девочка. Имя – Элис. Но среди уцелевших материалов следователи нашли дневник, приписываемый юному Нику. Внутри вырванные страницы, на полях которых оставались наброски, рисунки женского лица. Одного и того же. Лицо с короткими темными волосами и глазами, закрашенными черной пастой. Под ними одна и та же подпись «Она говорит со мной во сне». Психиатры сделали вывод: Харпер не просто одержим идеей вернуть Элис. Он считает, что она жива. Что она звездочка оживает звездочка через тех, кого он выбирает. Каждый раз новый шанс. Новый эксперимент. Он не убивает, чтобы уничтожать. Он убивает, потому что они не становятся ею. В ту же ночь, когда освободили Джейми, на электронную почту одного из детективов пришло письмо. Без темы. Без подписи. Внутри только изображение. На нем Ребекка, снятая сбоку, с искаженной перспективой, как будто ее лицо вытягивалось в другую форму. Программа для распознавания лиц подтвердила, изображение было отредактировано. Подогнано под параметры старой фотографии. Элис. Теперь стало очевидно, Ребекка была не случайной жертвой. Она была самой близкой к идеалу, к образу, живущему в голове Харпера. И именно потому он так старался ее стереть. Но в то же время сохранить. Искаженный культ воскрешения. Утром следующего дня в центральный отдел поступила видеокассета. Настоящая старая VHS. На ней запись, снятая, судя по стилю и одежде, в середине 90-х. Камера качается, из-за кадра слышен детский смех. Потом в кадр входит девочка, Элис. Живая. Настоящая. И рядом с ней мальчик. Ник. Они играют в прятки. Он смеется, она убегает. И в последний момент, когда она оборачивается на камеру, ее лицо такое же, как у Ребекки. Или, по крайней мере, таким его видит он. Запись заканчивалась резко, с искаженным звуком и кратким всплеском белого шума, словно кто-то нажал «стоп» с раздражением. Пленка была старая, но на кассете обнаружили свежие отпечатки пальцев. Харпер хотел, чтобы ее нашли. Он оставлял следы не потому, что ошибался, а потому, что играл. Его игра становилась все сложнее, все глубже, и, казалось, он уводил следователей в самую суть своего маниакального разума. Полиция усилила наблюдение за интернетом. Они знали, что Харпер вряд ли исчез полностью. Он наслаждался игрой. Он нуждался в зрителе. И они не ошиблись. Через 3 суток на одном из форумов в Даркнете, посвященном экспериментальной психологии, появился новый пост. Автор под псевдонимом Glass Here наследник стекла разместил файл с названием shirememberers.mp4. Ссылка существовала всего 8 минут, но аналитики успели ее перехватить. Файл содержал нарезку из коротких клипов. Все снято на один и тот же объектив, с одинаковым освещением, в разных помещениях. На каждом женщина. В разной одежде, с разными прическами. Но все повторяют одни и те же слова: «Я, Элис. Я была забыта. Но теперь я вспоминаю. Иногда с улыбкой. Иногда с отчаянием. Иногда с пустыми глазами. Но общий мотив один, голос за кадром приводит их к единой точке идентичности. Среди женщин на записи была и Ребекка Костер. Ее лицо чуть искаженное, как будто в полусне. Голос слабый, почти неразличимый. Но интонация все та же: я была другой. Но теперь я Элис. С этим открытием полиция вернулась к теории множественных копий. Харпер создавал не просто одну жертву, не одну версию. Он собирал целую коллекцию. Возможно, пытался выявить, какая из Элисов будет наиболее точной.
Может быть, он хотел выбрать одну, звездочка, финальную звездочка. Или же он был убежден, что все они — проявления одной души. Разделенной. Рассеянной. И ему лишь нужно собрать их всех вместе, чтобы она полностью вернулась. Следующая улика была еще более зловещей. На одной из камер видеонаблюдения зафиксировали мужчину, подходящего под описание Харпера, в книжном магазине в Чикаго. Он не смотрел в камеры, не взаимодействовал с кассой. Но оставил между книг конверт. Обычный белый. Внутри полароидное фото, длинный коридор, уставленный зеркалами, и в конце силуэт женщины. Подпись «Звездочка», она почти цела точка. Звездочка. Когда по кадру определили, где сделан снимок, это оказался старый санаторий, давно закрытый и выставленный на аукцион. Его внутренние помещения действительно были с зеркалами, архитектурная особенность, сделанная для визуального расширения пространства и стабилизации психики. Там Харпер мог чувствовать себя дома. Идеальное место для последнего акта. Группа захвата прибыла на место через 4 часа после получения фотографии. Внутри абсолютная тишина. Лишь ветер, гудящий сквозь выбитые стекла. На первом этаже ничего. Второй пуст. Но на третьем, в восточном крыле, за одной из закрытых дверей, был обнаружен комплекс комнат, соединенных переходами. Каждая с зеркалами. В центре большое помещение с круглыми стенами. По периметру надписи, выцарапанные на стене: «Звездочка, ты должна вспомнить. Ты всегда была здесь. Ты, она, точка. Звездочка». На полу 5 кресел. В одном девушка. Живая. С открытыми глазами. Она не говорила. Просто смотрела на свое отражение, как будто ждала команды. В других креслах никого. Но на подголовниках бирки с именами. На одной из них Линдси. На другой Алисия. На третьей Элис. Последнее кресло без имени. Только латунная пластина с выгравированным символом, 3 пересекающихся стрелы, направленных внутрь. Она сидела в кресле молча, глядя в зеркало, не моргая. Ее зрачки не реагировали на свет. Лицо было лишено эмоций, но на грани узнаваемости. Это была не Ребекка, не Линдси и не Джейми. Что-то другое. Как будто из всех образов, что Харпер лепил, он, наконец, создал то, что искал. Или, по крайней мере, убедил себя в этом. Когда команда осторожно приблизилась к ней, она не среагировала. Лишь когда один из агентов попытался прикоснуться к ее плечу, она тихо прошептала: «Вы опоздали. Он уже внутри. Точка». Под полом нашли скрытую комнату. Маленькую. Без окон. С одной видеокамерой, направленной на кресло. На мониторе, стоявшем у стены, была зацикленная трансляция того, что происходило наверху. Харпер наблюдал. До самого конца. Но самого его там не было. Ни тела. Ни следов. Только диктофон, лежащий в центре стола. Один файл. Одна запись. Голос звучал спокойно. Четко. Как голос преподавателя, рассказывающего о завершенной работе. Все начинается с имени. Имя — это не просто звук. Это ключ. Оно оживляет пустоту, формирует суть, делает форму живой. Элис — не человек. Она — идея. Структура, к которой стремится порядок. Все, кто не стали ею, были недоработанными моделями. Репликами. Отражениями. Но теперь она завершена. Точка. Пауза. Потом шепот. Она проснулась. Точка. Психологи, прослушавшие запись, назвали ее опасной. Не потому, что в ней были угрозы, а потому, что голос был полностью уверен в своей правоте. Ни сомнений. Ни страха. Только удовлетворение. Как будто Харпер наконец нашел покой. Или, наоборот, перешел в новую фазу своего безумия, в которой он больше не нуждается в физическом присутствии. В котором Элис может жить без него, в тех, кого он оставил после себя.
Когда девушку в кресле отвезли в клинику, она не произнесла больше ни слова. Врачи не могли определить ее личность. Отпечатки не в базе. ДНК не совпадала ни с одной из зарегистрированных пропавших. Но один из психиатров сказал фразу, которую потом повторяли все: она не знает, кто она. Но она точно знает, кем она звездочка-не звездочка является. Все остальное для нее уже не имеет значения. Точка. Это было завершение цикла. Но не конец. В последующие недели начали всплывать похожие случаи. Девушки, найденные в разных штатах. Без документов. С фразой, вырезанной на внутренней стороне запястья, звездочка I am her. Точка. Звездочка, они не имели связи друг с другом. Не знали Харпера. Некоторые жили в приютах. Другие — на улице. Кто-то утверждал, что видели человека в черном пальто, который говорил с ними ночью и задавал один вопрос: «Звездочка, хочешь вспомнить, кем ты была на самом деле?» Звездочка. И все больше становилось ясно: Харпер не исчез. Или, если быть точным, его идея жива. Распространяется. Как вирус. Не цифровой. Психологический. Он не просто создавал Элис. Он сделал из нее символ. Архетип. И теперь каждый, кто прикоснулся к его истории, становился потенциальным носителем. Последний кадр этой истории — архивная запись, восстановленная специалистами. Дом, где жила Элис Шелдон. Видеозапись с ручной камерой, датированная 1999 годом. Детский день рождения. Девочка в белом платье, смеющаяся на крыльце. За кадром голос мальчика. Он говорит: «Звездочка, ты будешь жить вечно, Элис. Я обещаю. Даже если ты забудешь, я напомню. Точка. Звездочка». А затем короткий, почти незаметный момент. Камера дрожит. И девочка, смеясь, резко оборачивается в объектив. На мгновение ее лицо становится серьезным. Будто она уже знает, что с ней произойдет. Что она станет чем-то большим, чем просто имя в школьной анкете. История Ребекки Костер начиналась с татуировки, которая осталась после всего ужаса. С маленькой детали, которую Харпер не смог уничтожить. Но завершилась она не смертью и не местью. Она завершилась трансформацией. Потому что Харпер создал не преступление. Он создал наследие. И самое страшное, в нем не было хаоса. Это был порядок. Методичный, расчетливый и абсолютно холодный. Теперь ее имя звучит шепотом в заброшенных санаториях. Теперь ее глаза отражаются в зеркалах тех, кто ищет себя. Теперь, возможно, даже ты, слушая эту историю, почувствовал легкое дежавю. Как будто ты уже слышал ее раньше. Или видел. Может быть, ты просто забыл. Может быть, ты был рядом. А может быть, ты и есть Элис.